Чуть-чуть Запишу маленький влог. Вот это же у меня заставка там, где грудь в орденах. Ордена до самых яиц. Это как ордена корейских генералов. Я их себе спасал. Да, это ордена Гри Григория Мельченко. Я же говорю, если бы Кутузов, либо Суворов, либо Рокоссов, не, ну Рокоссовского много было. Ну там было за що? Іли Жуков, ну они бы завидовали Григорію Оміченко. Це ж типичний український приспособленець, прихвостень. Период Дальганида Даниловича, Кравчука, <кхем> Ющенка, оці руки, руки нічого не брало. Это ж такий гаус ток, ні, гаус, платок такий, то він до такими руками от, розказує, як вони нічого не брали. І то у нас этих же масах кузмуків, вот такі, знаєте, какарди, шапки, вот такие, вот такие, вуса, вот <клухи> у них у всіх вуса. І теж я сидів, звучав біографію, хочеться спросить, де ти вот этих, этих Орденов понабирав. Що ж Герой України? Що ж Герой України? Я знаю, що він практически со всіх созивів Верховної Ради не вивазывав. Вот я просто хотел понять, там ордена такие, что видно где-то ли Ханкингоу битва, либо Цусима, либо э, Брусиловский прорыв, ну что-то такое. И он еще герой же Украины. И вот это ж, а я когда-то рассказывал про, зачитывал по именам героя Украины, там все, Юрий Бойко, у его вышки Бойко, ну все, кто хорошо воровал <кх> миллиардными нормами, они практически все герои Украины. Так вот, Григорий Емельянович, эм, Емельянович Оменченко, 4 мая 1951 года, Сего Новоселица, Полтавская область, Полтавский он хопец. Генерал-лейтенант, хочется спросить, за какой член после этой автобиографии? Герой Украины, тоже за какой член? 2010 года, а что у нас там было в 2010? Да ничего и не было в 2010, чемпионат мира по футболу готовили, Народный депутат. Э, я отклоню жену. Потом запишу, перезвоню. Ей. Народный депутат 2, 3, 4 и 5 созывал Представьте, этот великий генерал-лейтенант. Он зашел-то не генерал-лейтенантом. Он... Э, в 1994 году залез в Верховную Раду, но только стали независимыми, когда от нас стало ничего не зависеть, когда мне купоны нарезали и на работе вместо зарплаты давали 30 килограмм муки. И по 2007 генерал-лейтенант, командующий корпусами, шутка, биография, ну родился я сказал, член КПСС, но ну, это как и положено. Потом он пошел на повышение, когда билет свой сложил, пошел в партию Юлии Тимошенко. Ну, это понятно, там всегда платили нормально. Извините, там где ЕСУ, там всегда Там не русским, а газовым миром пахнет. Один из основателей офицеров СОУ, председатель СОУ, заместитель председателя СОУ, это союз офицеров Украины. Ну, создал Шарашкину контору. Член Президиума Центрального Совета СОУ. Что это такое непонятно. В 2012 году заявил, что Юлия Тимошенко завербована агентами ФСБ в середине 90-х годов. Видно, что-то не поделили с ней. Но он это про всех рассказывает, где кого завербовали. 15 мая 2007 попал в ДТП, его сбил автомобиль. Парламентарий был госпитализирован с перепомом правой голени, черепно-мозговой травмы, многочисленными ущибами. Но где-то кому-то дорогу перешел. В ноябре 2017 в интервью Кременчужской газете рассказал о планах международного сионизма создать на территории Украины Новый Иерусалим для переселения примерно 5 миллионов евреев и намерение представителей еврейского капитала скупить сельскохозяйственные земли в стране. А сейчас же он Самый близкий друг этот Григорий Тамар Тамар, еврей. И они с ним ведут совместные воги. Оменченко рассказывает, где, кого и его не завербовали. Представьте, он сионисту рассказывает. Интересно, Тамар знает, что Аменченко боролся с сионистами, рассекретивал заговоры. В декабре 2008 года Омеченко в эфире телеканала Прямой продемонстрировал секретные карты Генштаба России. <coughs> ну, это уже понятно. В 2008 я знал, кто и куда будет нападать. Мне кажется, он побольше работает на ФСБ, чем э, другие. Он, кстати, мастер третьего дана по рукопашному бою. Вице-президент Федерации Рукопашного Боя Украины. Ну, вот это, вот это, знаешь, создают общественные организации, СОУ, и вот эти все, рукопашный бой, я этих знаю. У них куча визиточек, удостоверение. У них удостоверение все, даже от Кота Леопольда и Микки Мауса. <coughs> Образование. Окончил Киевский университет имени ТГ Шевченко по специальности юрист. Кандидат юридических наук, доцент. Кандидатская диссертация на тему применения мер пресечения к невесовершеннолетиям в стадии предварительного расследования. Ну, в общем, шляпа полная. На <coughs> как у Валерия докторской. Деятельность, объективочка, как говорил мой папа. 68 по 69 рабочий совхоз за села Деброва Миргородского района Полтавской области. Зачет. 69 по 71 служба Советской армии. Молодец, не откосил. 71 по 76 студент Киевского государственного университета имени Т.Г. Шевченко. 76 по 83 следователь, старший следователь, заместитель начальника следственного управления МВД УССР. Ну, боролся с хищением советской собственности, коммунист, следак, ментяра. Так, дальше. В 83-86 -м, м адъютант Киевской высшей школы милиции МВД СССР. Ну, ментяра-ментяра. Ментяра. ментяра. 86-92 преподаватель, старший преподаватель, доцент Киевской высшей школы милиции рассказывал, как и кого вязать в СССР. 92-94 начальник отдела по борьбе с коррупцией, организованной преступностью Главного управления военной контрразведки СБУ. Дичь, да? Ментяра перешел в СБУ. Два года. С 06 94 по 04.98 народный депутат Верховной Рады Украины второго созыва. С 98 по 2002 народный депутат Верховной Рады третьего созыва. С 2002 по 2006 народный депутат Верховной Рады четвертого созыва. И с 2006 по 2007 народный депутат Верховной Рады Украины пятого созыва. Генерал-лейтенант растет. Награди і звання Герой України з вреченням ордена держави, від 8 и 2 2010, за выдающиеся лічні заслуги в утвердженні незалежного українського государства, самодержанности і останется конституційних прав, свободных граждан Украины, ну, Йому дали законодательную общественно за що. выстрадал по кабинетам. Генерал-лейтенант. Орден князя Ярослава Мудрого 4 и 5 степени, еще 5, господи, от 04.05.2007. -го на -го -го награжден медалью за безупречную службу в органах внутренних дел. В 2002 награжден знаком Канадского Королевского Легиона. Ну и тут пошел, поехал. Вопрос простой. За что? За что? Ну за что он стал генерал-лейтенантом контрразведки СБУ, героем Украины, и у него 800 миллиардов орденов? За что? И он знает, кто кого за бо он бачил личное дело. Да, ну а так, в принципе, все. Ой, какая объективочка, господи, ну за что?